самоврядування, причини успіху, невдачі, результати. Марчин Сивинський. Дякую. Разі ще, що він навіть обшався на русском язикі, тому що він чіплєкче на русском, на українському, хоча я розумію українську мову. Що касається польські реформ, нас и как эксперт, чтобы делиться польским опытом, как это произошло в Польше и какие наши, как наш опыт, какие положительные и отрицательные здесь бывают разные. В Польше мы делали реформу в двух степеней. Один степень в 1990 году, когда мы создали самый общий муниципальный уровень, первый, самый важный уровень местного самоуправления. И второй степень это было в 98 году, когда мы создали поводы, районы, можно сказать, и воеводство области. Это можно сделать, мне кажется, в Украине в одном степени, потому что уже мы в Польше начинали абсолютно с нуля в 90 году. А здесь уже есть опыт, как это работает. Есть много уже да, людей, которые работают в местном самоуправлении. Так что реформа – это уже не, не, не так, как у нас начиналось с нуля. Почему у нас был успех этого первого, первой степени реформы? Я думаю, что несколько здесь причин. Одна причина така, такова, что W Polsce nikt w dziewiętnastym roku, w osiemdziesiątym, osiemdziesiątym dziewiątym, kiedyśmy zaczęli nikt nie znał, co to takie miejsce w samouprawdzeniu, co to zakończa się, jak to działa, krobie jednego może profesora, który u którego był doświadczenie w Zachodniej Europie, który nad, już nad tym pracował na wzięcie solidarności, nie niego była grupa ludzi, które którzy z nim pracowali. И так счастливо, можно сказать, сложилось, что премьер-министр Тадеуш Мазулинский, первый премьер-министр некоммунистического правительства, его взял как своего полномочника, чтобы он подготовил эту реформу. Ему сказал, профессор, мы здесь в Варшаве уже взяли власть, уже нет коммунистической власти, но а там на местах людей уже все этой Старые, можно сказать, люди, старые практики, старые, все осталось. Надо сделать самоуправление, надо сделать реформу самоуправления, так, чтобы люди почули себя господинами этих территорий, этих мест. И профессор подготовил эту реформу. Он не был политиком, он был экспертом. У него должность была только замминистра в канцелярии и премьер-министра. И, ну, конечно, было. Дебаты были, переговоры были и РМИ, и другие эксперты, но он отвечал за, за эту реформу. Одна персона, а он один отвечал, чтобы подготовить. Он мог принять предложение и не принять предложение, он мог делать так или иначе, но он готовил окончательный проект, и за этим проектом пришел до премьер министра и премьер-министр доверял ему, принял этот проект. Dał na sali jednym miejscem, o którym nie opiniał, a to paszło w parlament. Albo, że był taki oczekiwany korościem, zaprzódników w senat, który robotał w miejscu z profesorą. I oni w miejscu, e to reformą działali tak jak oni chcieli. E to Adim, można skazać ważny moment. Kto to Adim, a dwie czągle w ciuku, a dwie czągle. W dalej, z razu była reforma, można skazać taka. полноценная реформа. Там не было таких каких-то компромиссов. В чем это заключалось? Во-первых, во четкое разделение компетенций. Мы пересмотрели почти 100 законов Польши, отраслевых законов. И во всех этих законах, если что это публично власть сделала, например, назначение директора, какая там опиния, создание школы, закрытие школы. Каждая деятельность, активность публична, эксперты говорили, идет это в компетенцию местного самоуправления метро, метро, или метрополитарно, или остается как компетенция центральной власти. Так очень четкие разделения компетенций, во-первых. Во-вторых, Środki oraz finansów. Miejskie zauważenie to jaką tego, profesor Miesiągali, to bo, może witalną no, tam 100% w, w, w mięsnych nałogów i opłaty. Jak to nałog i jeszcze na, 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 na jest pasuszczo. nałogów Jaką tam część w tych obszernarodnych nałogach, e, e, subwencji, dotacji? No, pryncyp, co eh, eh, samo jest ważne w je, tym finansowym eh, planie. Samo jest to, że tam nie zostało słynnego miejsca dla jakichś takich wypowiedzi. To Eto zakon rzucał, skoro on połaczał. Tam не nie было było в w rejonie, w ministerstwo i w obozie, dajcie mi więcej pieniędzy, nie mam pieniędzy na coś, у меня takie tam potrzeby. Dnie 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 nie, on po była był, na przykład, jeden, i taki przykład. Na przykład subwencja na osługi. Na opracowanie. Subwencja na opracowanie. I ona się na, na uczennika i jeszcze tam takie koalicjanty specjalne, szkoły, tam siedlskie szkoły, tam jeszcze drugie. Mnogę tych koalicjantów. No, ta subwencja, tylko żeby ją tak naszytać, skoro każdy w ulicy pamięta, этих денег на своих учеников. Но потом эти деньги с этой субвенции идут в общий бюджет этого муниципалитета. Он может использовать 100% на стену, может только 90%, может дать добавку и использовать другие деньги. На... Это оптимализация расходов оставлена на уровне муниципалитета. Он только источники разные, один налог, второй налог, какая-то субвенция такая, другая. Но потом это только важнее, чтобы нас считать ему, сколько он получает денег. Но оптимализация, как он использует деньги, это оставляется уже на уровне муниципалитета. Конечно, есть такие там исключения, есть все дотации, которые только очень конкретные задачи, которые задачи центральной власти, центральная власть регулирует эту задачу, то может быть, что это надо рассчитать точно, на что это пошло. Но другие деньги, принцип, общий принцип, что деньги идут к вам, а потом уже вы отвечаете за это. Мои э, имущества. Тоже все, по закону, все имущества, которые нужны, публичные имущества, которые нужны, чтобы исполнять эти местные услуги принадлежит муниципалитету. Как это сделано? Просто, когда муниципалитет был избран, он сделал перелик всех предприятий, э, школ, недвижимости. Из этого перелика пошел к воеводу. И воевода или подписал это и утверждал, или у него были какие-то сомнения в некоторых позициях. Если были сомнения, это шло в Варшаву, чтобы окончательно решать.

за залог В полности это оставалось его коммунальной собственностью. Что касается теперь надзора. Надзор над, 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 над решениями муниципалитетов, конечно, остался, но только надзор с точки зрения законности. Например, если он продает здание школы, которое уже не нужна. Или, Делает что-то другое, ему это надо сделать согласно с законами о, о продаже публичной властности. Если он делает заказ, не знаю, там, троллейбусы значит, заказать для города, то, конечно, ему надо сделать публичный тендер, так, так, он ему надо делать возле законов. Надзор только с точки зрения законности. А если он деньги потерял на троллейбусы, на дороги, на школы, на другое, To to nie mieszające. Jeśli oni na pewno nie taką, no, można sobie przedstawić, taką, moje wąskie ochoty wystupić e, z jego stająca, no, to nie w, w ich kompetencjach, to w nie w ich kompetencji. I konieczo, taki, taki, taki rynek, to jest taką, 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 taką rysię, nie dobrze, że i nie rozwieszyli, bo taką rysię, jak nie, to <grywa> nie, to jego kompetencji. И это все, можно сказать, это заработало. Они это приготовили, все эти законы приготовили в, но в течение чуть полгода, не больше, чем полгода, так что выборы, правительство, первое, некоммунистическое правительство создано 12 сентября 1989 года, в марте. Już mnogo tych zakonów poszło w Sejm i w Julii u nas były już pierwsze wybory do nowej władzy. Oczywiście finanse a się jeszcze do końca goda, a nie jeszcze jechać na jakichś finansach, które są zdane w liczbie To tylko z 91 roku woda, finansów finanse użytkowników Wszelka sesja już nie budu rozwijać się dalsza, bo powiat to, to, i województwo można skazać na tych samych pryncypach. E, Majna, e, niezależności finansów, e, ciągłego rozdzielenia kompetencji, nadzora. W pryncypie to, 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 to samo nie pryncypuje i spoluzowało, jak mamy stworzyć 2 i 3 uroki, uroki z miastem w samotabliwiach. Wszelka sesja ukraińskich, ja bym skazał, Karol, to co nam, że nam ukazaje, z naszej perspektywy, jak, jak my radni tutaj No, first, to, że to, co, na pierwsze, nam każda szanowni zmienia w Konstytucji, żeby znali to, na czym, na takie zakony, jak dalej my możemy pójść, co rozwieszają w co nie rozwieszają. My znamy, że jest, jest podgotowany rozdział w samouprawieniu i oczywiście byłoby хорошо, było dobrze, jeśliby ten rozdział był przyjęty jeszcze w pierwszym w dekabry tak, żeby można było zdjąć второе вчление i i во власточно периоды выборами если no в следующем году jest важно второе проблема очень много чис новым логов очень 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 И нам кажется, что такие маленькие граждане не могут взять на себя всю ответственность за эти основные публичные услуги. Так объединение ГРОМа и тоже объединение на уровне районов очень важное, потому что если этого не будет, то, конечно, это будет какая-то, э, особо временно временное решение, неполноценное решение. Э, э, можно сохранить э, эти... gromady, które są małe, które są małe. Tak w Polsce też jest takie rozwiązanie, że społeczeństwo jest taką, można tak powiedzieć, dodatkową um, organizacją, sam organizacją społeczeństwa um, na poziomie sił. И у них есть и, и некоторые финансы, и некоторые права, но они не юридическими лицами, они не полноценными э, э, единицами, они, они зависят, от, конечно, от законов, которые дают им не такой, некоторые там компетенции, полномочия. А, а другие можно им передать э, только решением э, э, Совета Громады. Хорошо, сделайте там дорогу, ваш вклад такой, мы вам даем такой, деньги, деньги, вы делать, что там другое. Tak to to etorada, nie wiem, czy by byłam haraszcz do roboty takiej, możliwość, bez etorwa obniżenia e, gromady, bez obniżenia tożsamości, trudno być w siek, i w siek kompetencji firmy, tym e, organom. Co nam nie pochciliśmy? No na urownie powiatów, to średni, średni urown. Zrazu my drugaliśmy, że nie powiaty budżet budą atwieczać za zdrowoохранienie, tak główny, główny, można wskazać atwieca już czy polisne władze. И это срезано. Поэтому, что в конце концов, после уже этой реформы, была вторая реформа здравоохранения, и там принято модель финансирования здравоохранения через публичное страхование. Так есть публичный страховый фонд, который сделает русский, и который финансирует учреждения здравоохранения. Так что роль повяту в этом... W tym momencie ona upada na powiaty Astańskie, bardzo trudno je gdzie pierwsze zamknięte. Można powiedzieć, że nie roboty e, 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 metropolitalne e, m, terytoria. Warszawa czy Górny Śląs. To terytoria, gdzie nie jedno, город, no wielu gór w mieście. I one rozdzieleni na powiaty, na, na municipalitety, a tam problema transportowa ja dna. Planowanie... Terytorialne Adnoje, terytoria dla antykatorzy. Nie, dobrowolnie, dobrowolne zatrudnictwo tych e, municipalitetów, powiatów na terytorii Górnego Śląska, Trójmiasta, Warszawy, nie jest dobrze, niedostatecznie. Nada mieć taką organizację metropolitalną, aglomeracji metropolitalnej, która będzie koordynować publiczny transport na tej terytorii, planowanie другие некоторые дела, которые нужны. И что? все время идет, идет переговоры между, между самоуправлением а центральной властью насчет некоторых детальных регуляций, например, что касается учителей. Муниципальные говорят, если мы отвечаем за качество Kacie słowo rozwiązywania dla na naszą murawnie. E, tak my nam to, że nadadłcieczać za za zapłatę uczycieli, za ich reżim roboty, tak jak drugich zaniętych, tak żeby oni odwieczali przed nami. No z drugiej strony zwiętnia jest jeszcze takie taka tak nazywana karta uczyciela, która została stała z polskiej komunistycznych węmi i w tej jest odcinie mnogo prylięgów dla uczycieli. И, конечно, союз, профсоюзы учителей, они хранят эту карту. Они не хотят, чтобы, чтобы там бургермайстер или кто там решал, кого занят, кого уводить. Особенно, что если демографические тренды, намного меньше детей, и надо некоторые школы закрывать, некоторые, как уволять с работы, оставить самых лучших. Они, конечно, защищают себя перед так, таким, таким процессом. И есть, так что вмешательство некоторых четких регуляций осталось, и министерства не хотят их до конца сдать на местное самоуправление. Так не все, не все, можно сказать, проблема есть. есть. есть тоже проблема, как я сказал, добровольного сотрудничества, который не так хорошо работает, здравоохранения этих центральных регуляций. Но всегда проблемы есть, и тем не менее, мне кажется, что есть успех, э, власть ближе э, гражданина, что граждане могут контролировать эту власть. Позже оптимализация денег происходит на самом низком уровне, на котором можно это решать. Okay. Есть предложение выслушать всех докладчиков, а затем обсуждение, да? потому что мы можем задать вопросы, которые будут впереди. Поэтому сейчас предоставляем...